and I approve this message. I got the magic in me. Every time I touch that track, it turns into gold. Everybody knows I got the magic in me. When I hit the floor, the girls come snapping at me. Now everybody wants a blast of magic, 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 oh. Will blow your mind. Pick a verse, any verse, I hypnotize you with every line. I'll need a volunteer, how about you with the eyes? Come on down to the front, stand right here and don't be shy. I have you time traveling, have your mind babbling. People trying to inherit the skills, so they asking it. Even David Blaine had to go and take some classes in. I see mind freak like, what's up man, what's happening? So come on, come on, and see the show tonight. You better be astounded, no ghost or poltergeist. You know I'm no Pinocchio, I never told a lie. So call me Mr. Magic Man, I float on cloud nine. I got the magic in me. I got the magic, baby. Every time I touch that track, it turns into gold. Yes, it turns to gold. Everybody knows I got the magic in me. I got the magic, baby. When I hit the floor, the girls come snapping at me. They be snapping, now baby. Everybody wants a blast of magic, magic. See why it's been in my rhyme. Stay on the road, so I call my mama when I got time. I hit the stage, go insane, then jump into that crowd. See when I rhyme, I flow, wanna beat like put it out loud. See, I deceive you with my intergalactic ether. I sing just like Aretha, so respect me like I'm Caesar. I kick it like Adidas, blowing sticky like adhesive. Be cautious, cause what I be gonna leave you with amnesia. I break all the rules like Evo Knievel. It's a spectacular show, cause my heart bumps diesel. So whatever you saying, it don't entertain my ego. I do this every day, hocus pocus is my kilo. I got the magic in me. I got the magic, baby. Every time I touch that track, it turns into gold. Yes, it turns to gold. Everybody knows I got the magic in me. I got the magic, baby. When I hit the floor, the girls come snapping at me. Добрый вечер, телезрители Бро ТВ. С вами снова я. Сегодня будет самый интересный матч, наверное, на этом фасткале, потому что встречаются Team Brothers и Ростов Крю. Начнется, скорее всего, раунд ФБ, да. Итак, за Team Brothers играет Стен, Дизи Квест, Лектор и Йети. Вы могли видеть их, как они играли с бомжами на Даунвилле. А Ростов Крю, за них играют Ганни, Робик, Энзо, Матис и Армада. Ну что, каждый вам известен, я настолько уверен. Тут Лектор случайно, наверное, очухнул крену. Ну что, остается команда. Бойцы, ну, тут оси, союзники победили. Армада случайно отбивает его, и эти надавал. Ну что ж, братья убирают в сторону, на карте Сюжан. Напомним, что играет СМР-12 за 13 победных раундов. Ну что ж, сейчас сделать фастма пристарт, и игра начнется.
что, Fast Richard был сделан. Ждем только квеста. Так, квест переходит. Ну что ж. Братья выбрали сторону атаки, то есть Британии. Посмотрим, кто играет снопой Йети. Сейчас он пойдет, наверное, на британку и будет чекать пробег А2. Будет просматривать карман. Ну, стандартная игра Йети, уже на многих стримах было это видно, понятно. Лектор кидает тактический дым на Б, кидает нейду, проходит на счете из кишку, замечает одного. Матис убирает на А3. Энза тут убирает на Б. Гани просто воевал за драк, но тут лектор ему не трогай моих, говорит. Остается Дизи и лектор против Матиса, Армады и Робика. Армада тут в магазинчике засел, нычки, чекает мидл. А тем самым Робик убивает Дизи. Ну что ж, давайте посмотрим за лектором. Он тренч, он на Б. Знает, что один Б-треки. Берет МП, убив Робика. А где же другие? Так, один, значит, у нас роняет лектора. С другой стороны. И тут Армада делает минус лектора. Счет 1-0 за шоу Крю. Победили. Так, посмотрим, что делает снайпер защиты. Интересно, кто это у нас. Давайте берем Энджина. Да, Энджин его убирает за мидла. Есть чекает пробег Б. Не попал в дым. Ух ты, убивает дым одного. Молодец, Йети. Хвала и почет. Опять же лектор проходит через кишку. И тут просто Ганни упрыгивает с огорода, в спину убирает его. Матис, как мы могли заметить в том раунде, опять занимает А3. Чекая британку, Дизи у нас на балконе. Я думаю, как и Ростов, как и братья ждали эту игру. Хотели встретиться друг с другом, померить силу. Братья в своем составе. Ну, правда, у них был трансфер года, я бы так сказал. Это лектор. Ганни тут выпрыгнул опять же в спину Дизи. Как это сделать с лектором, но Ксен тут отомстил. Йети все же находится в своей британке. Сейчас решил перейти на ведро. Под ведро. Квест тут некуда. Матис убирает 600. Что ж, 1-1. Тут Дизи что-то. В том матче, который был в 1-8, он аж раздавал скары и имел просто счет 7-0, насколько я помню. Но уровень не тот сейчас игроков. Энза проходит на А. Адам положил стопу, теперь играет МП 4, ну что ж. Сейчас тактическая найди на ведро будет, да. Исполнение Энза, потом будет, как нет, нет. Потом на ведре нет, потому что. Ксен на школу кидает найду. А где у нас Ганни? А Ганни тут британцы. И тут ему Нейда прилетела. Йети опять рандомит, шальные пули просто кидает дым. Сейчас будет чекать А ящики, да, пока никого не помещает. Ну, казалось, что это был под ведром. Не речь, я бы сказал, тут Робик у нас со скопой. Решили поменяться, а не с Энза. Робик подходит на Б, дабы помочь. Знает, что один на планке. Ну и тут лектор его встречает просто. КВС на банане. Бойцы, ну и тут Энза просто Ксена. Союзники победили. 2-1. Братья взялись руки. Осторожно поднимается, дабы, чтобы Нейли не прилетело. Просматривает бы пробег, выстреливает. Прочекал он. Я сидит тут Ганни под ведром. Где же Ганни? Надо найти сейчас, что-то будет. Взял он кару. Просто. Не можно остановиться.
этого пройти на Б, они все отходят на А. На 2, да, потому что понимают, что раз Б, он при ничего и не будет легче там разобраться. Как-то он, не знаю, не в определенности находится, то на А, то на Б. Ну а точно нельзя оставлять одинокой. Пустую. Да, на восточке тут Ксена стоит 3 последних патрона. Сам один убивает. Здесь тут с Томпсоном. Он с Томпсоном играет. Видать, игра настолько уже не прет. Либо уже давно не играл с пингом 18. Все, наверное. Нормально. За фантом был. Его Ксен убивает. Запрыгнув на бак. Сейчас квест будет, смотрите, сейчас он по миду пойдет. Будет отсекать, чтобы никто на миду не прошел. Никого нет, уже дым. Вот. Замечает свой дым. На сразу стреляет. Ждет от Гани под ведром. Ну Гани там не делает. Ну что же, все заняли свои позиции и ждут. Но тут уже просто братья убирает Ростов, квест убирает Матиса, а Йети убирает... Йети уже, смотрите, с копой на Б, то есть уже перешел Раш. Энза убрал Лектора Тренча, находится под балконом. Йети что-то получил, но и так уже есть красный стесняется. Остается один Йети, некому ему помочь. Точнее, некому, кто его спасет. А где же другие? Армада на медле, Энза тут спасет его. А, их двое. Сейчас Йети пойдет рашить, наверное. Да, Йети идет рашить. Армада даже не смотрит. Это Энза замечает. Йети должен попасть сюда, попадает в пешок, и тут армада подходит, вовремя подошел армада и убрал. Бойцы оси победили. Так, где у нас Робик? Он с копой у нас. Если не понимал, да, с копой. Да, подождал он квеста, но тут пока он кидал мега, он потерял время, как бы он мог выждать и убить его. Дымом бьет. Мы уже замечали то, что Йети, стреляя в одну точку, убивал Робика через дым, Робик больше на эти грабли не лезет. Здесь убивает Ганни, Тренча. И с маленьким, наверное, он с рандомом его. Тут Робик убирает Изи, план тогда, и где-то тут Тренч еще находится. Робик слышит его. А Тренч вообще зашел слева, точнее справа. Справа боку. Сейчас ему уже на траке Б. Это армада. Если мне не изменяет память, то армада это основатель Heroes 1.0. Ну что ж, все раньше играли на 1.0. Ну, я бы сказал, что это уже old school. Ну тут Йети, да, опять Йети у нас с копой на Б-крышах, и знает, что еще один на Б. Метис подходит на бочках. Энза, опять дуэль Энза против Йети, и на этот раз Энза оставляет хэдшот. Ставит хэдшот Йети. Победили. Не сказал, что они сейчас воевали ничья по хэдшотам и захватыванию Б. Так, где Ганни? Ганни у нас. Не знаю, как пройти лучше. То ли под ведром, то ли где. Тут есть, да, есть. Если опять убивает через дым, то уже, не знаю, не видел. Ну, тут уже размен. Просто Робик должен вытаскивать. Я думаю. Да, он уже делает второй минус, пока я вот искал. Вот его с Грэмми убирает. Остается один армада. На 2. Бежает, настреливает Робика. Союзники победили. Тут бинт кидает. Есть, он бинт кинул.
что ж, 4-3, почти равный бой у нас. Преимуществом Brothers в одно очко. Клэш опять не стихает, но тут он не попадает ни даже на одного патронного магазина, что он в магазин забегает, а он у нас найду. Это Ганни, что Йети опять через дым. Вот мне нравится, как Йети убивает через дым, уже такой раунд. То с Сапы, то с МП. Давайте посмотрим за ним. Если он, наверное, возьмет. Да, и он помогает Ксен. Лектор умирает на Б. Ну что ж, так я. У нас тут даже никого и нет. Но только есть на медле Матис. Матис сейчас на МПС идет, поскольку да, он сам один, у него больше возможностей было. Видит Ксен в дым, но не убирает. И пистолет решил забасить. И Йети делает минус и Ксена, и Робика, всех подряд. Молодец, Йети. Просто вот этот матч, он мне больше нравится. Он уже 10-3 что-то у него. Да, и его эти убийства в дым. Радует. Нормально подобрал время под Йети, чтобы убрать его, чтобы он не мешал команде. А еще хотел бы я отметить, что... Меня сегодня очень порадовала регистрация на Fast Cup. То есть я видел количество 12 команд, активных команд. Это радует, что в Call of Duty 2 еще остались команды, которые хотят играть. Тут Лектор убивает бочину Ганни. Ну что-то Ганни не очень себя показывает уже второй день, как и вчера. Что там, проиграли они в Warzone. Как они сейчас называются, команда была Сталинград в тот момент. Ну-ка, что тут будет? Робик против... Робик и Матис против Квеста и Лектора. Один на школе у нас. Замечает Квеста он, да. Лектор подходит на... Кто у нас на... А, на у нас Робик. Сейчас, да, Лектор убивает Робика, остается один Матис. Он знает, что Квест где-то на лежанке или на гараже. А Квест на самом деле на гараже. Все правильно. Куда можно смотреть, поднялся. Потом один-один ком остаются. Лектор сейчас у нас тренчо и Матис на медле с МП-44. Что ж, Лектор, наверное, полезет на школу. Да, он услышал. Делает фейк, что он лезет на школу. Ну, Матис вообще подходит на А2. А Лектор думает, что он у нас на песке. Ну, сейчас все у нас будет. Сейчас... Замечает друг друга они. И так будет. Да, Матис вытаскивает раунд с МП-44 против тренча. Счет становится 5-4. Даже в любом случае, если сейчас Матиса, не дай бог, кикнется пакеты, этот раунд присудится Ростову Крю. Раунд был выигран, и времени достаточно, чтобы расплантить. Бойцы оси победили. Ну что ж, 5-4. Опять. Ростов сокращает отрыв. Напомним, что за на карте уже за сторону атаки легче играть. Есть тут одного с кусечки не успел взять, даже на регу. Сейчас будет опять его смотреть прострел в одну точку. Он же поднимется, выстрелит. Он проследует, чтобы вам объяснить план Б. Там есть на подножке есть. А как бы на подкрыльне колеса, но не будем уточняться в подробности. Матис подошел на рез, убирает Йети. Тут еще один на ведре, да, на ведре он убирает Дизи на ведре. А что-то Дизи 2-9, это, я не знаю, наверное, у него использовалось настроение. Он тоже бывает. Ну что ж, Лектор остается один. Ну что, Лектор у него, вот он с одного патрона роняет, а второго как-то не добивает со второго. Второго выстрела. Так. 5-5. Ростов сокращает отрыв. Еще осталось два раунда за стороны. Дальше будет смена.
размен такой произошел, что Стен убирает Ринча, Ростова Крю, Йети убирает Энджа. Идет очень сильный размен, остается команда 2 в 2. Матис у нас на поле, Дизи тут под ведром. Замечает Матиса, Матис убирает его. Остается Армада и Матис против Йети. Что-то Армада знает, слышит Йети, видит даже Йети. Союзники уничтожены. Ростов Крю вырывается вперед. Бойцы оси победили. Неужели это будет, не знаю, не буду загадывать. Дизи выражает, что он не любит КО2 больше. Энджи не поддакивает. Ну что ж. Тогда не берет всем ненависть. Ганни делает хороший минус 2 на пробеге. Это стал отличный кнопик. Роняет Йети. Это что будет? Давай, убивай Йети. Второй раз убивает Йети. Йети зачем полез? Такой раненый был. Остается один Дизи. Что он сделает? Он лежит с Томпсоном в кармане на британской респе. Не знаю, может быть, он ждет, когда к нему все придут. Я слышу дыхание немцев. Они идут по британке, один. Сашка лучше обстрели. Ганит его. Ну все, зажали они с пятером. Team Brothers. Бойцы оси победили. Ну что ж, посмотрим. Connected. Disconnected. И сделать реконнект, еще один вылетел. Не знаю, что случилось с ним. Может быть, это замена? Нету Йети. Я не думаю, что Йети надо менять, он был фрагером команды. А что случилось? Я сейчас консоли смотрю, не могу видеть. А, он просто отключен. Может быть, пошел на ребут? Сейчас вот посмотрим, что будет. Не знаю, похоже будет. Квест это скорбил, Ростов Крю, но это случайный бинт, я уверен. Так. Пока не присоединился Йети. Пока подождем. Не знаю, может быть, тут надо было срочно уходить. Сейчас братья ищут замену. Ну что ж, сейчас увидим.
Ну что ж, остается 30 секунд. Братья снова вчетвером. Сейчас я вам верну картинку. Все, возвращаемся в игру. А, вот, Йети как раз присоединился в последние секунды. Там возвращал картинку, буквально зашел. 8, 7, 6, 5, 4. 4, 3. 2, 1. Игра начинается. Ну что ж, ростовцы я хвалю. Они за Германию взяли 7 раундов. Ну что ж, посмотрим, что сделают братья. Если по АФК, то немножко. Сейчас, наверное, где-то от него... А, он налет будет носить. Тем не менее, тем самым Робик убивает Веста. Опять, ну, ведь по АФК не нужен. Сами посмотрим, что делать Вектор с мечой. Хотя, он тут сейчас к нему придут. А, тут Ганни убирает его. Еще один прошел Дизи. Вот тут. Где-то тут Ганни с мечой. Ганни тут прыгает. Слышит Дизи он. Тут не знаю, затище, а сейчас он что-то выспал. Дизи на риске аж. Не знаю, убежать, не убежать. Выжидает. Робик ждет тоже. Некорректно. Тут промахивается, почти попадает. Есть, ну-ка, спаси. По Дизи никто попасть не может, нормально, так что садила ему, убить его. Армада на нигде, но тут уже все, все стороны стреляют. Союзники уничтожены. Йети забирает этот фраг. Бойцы оси. Два реконнектора, это Дизи и Йети делают по два фрага. Ну что ж, наверное, просто любимое оружие немецкое. Такие германские, немецкие, как Кар. Сейчас они всем покажут, что это хозяйка. Робик опять делает минус. В том раунде он брал квеста, также с британки Лектор пропрыгнул. Тут у Лектора идет бой с Ганни, рано убрать Ганни. Здесь этот не нападает. О, с пистолета убивает, значит, Ганни делает два минуса. Одного стрельча в кишке, убивает другого, прокидывая Нейду за бэтрак. Так, смотрим, квест Ксен. Против Ганни, Робика и Энза. Уже против Робика и Энза. Потому что Ксен убирает на Б. Что это у нас тут? Квест тут. Давай покажи. Ну вот Энза ему закинул Грену. Ксен далеко. Там уже двое. Сейчас один на школе полезет. Да, Энза на школу у нас забирается. А Робик у нас будет охранять а ящики. Цель уничтожена. Союзники победили. Извините, пришлось отойти на пару минут. Все не смог ничего сделать, непонятно, остался 1-2. Опять Роза забывает есть, британки. Тут Энза в бочину просто расстрелялся с Тена. 8-7, что ну опять от рыжих 2-1 ушло. Здесь тут высиживает на респе, остался один. Бойцы оси уничтожили. Союзники победили.
Да, 9-6. Ростов Крю вырывает свою победу. Квест менял ник, думаю, затащит он с таким. Маган попал. Не пробежит Б. Все набирают Даймер, Снэппи. Ну и посмотрим, что здесь будет. Матис убрал и Йети на крышах. Ксен просто не перетащит свою команду. Хочет победить. Матис выставит 600. Изи. С крыши, с трубы. 3-3 команды. Робик знает, что один на школе. Ну что? Что здесь будет? Квест отнял у Лектора Кринчу. Наверное, правильно сделал. Может быть, Лектор уже не так часто играет в К2. Что-то Йети после своего 2-0 ни одного фраза не убил. Один, значит, у нас на Б-треке. Лектор чекает мидл. Робик подтягивается, дабы выцепить фраг на Б. Энзо уже на медле. Робик сейчас у нас поднимется на ведро. Вот, Ксен замечает. Промахивается, попадает, это, добивается нового патрона. Молодец, и один у нас стоит Робик на ведре, все, он спалился и сейчас уничтожен. Союзники уничтожены. Бойцы оси победили. 9-7. Посмотрим, сколько он у нас, как братья играет. Так, у нас, значит, 1А, 1Б. Подтягивает, значит, еще один надо. Один подбил рак. Стало Ростова, у нас там один ведро, другой ящики. Ну и все, кто меня это принимает, да, у нас здесь. Под квестом. Гани сейчас ничего убивает он. Квеста. Или подтягивается. Да что ты сейчас он. Гани. Убивает Стэнсела, Сафановича. Сафановича. Матис опять ставит хэдшот. Лиза отстреливается, прячется. Но остался один, опять бедный. Тут ганит. Союзники победили. Мы могли заметить бинт. Блин, как не веселый по своей натуре их его переводить. Надеюсь, Дима улыбнулся и сейчас он покажет, кто в доме хозяин. Ну да, он взял тренчу и пошел просто уничтожать Ростовчан. Ух, армада какой-то последним патроном оставил ему. Хедшот. Ну, что я могу сказать. Ростов выигрывает пока 10-7. Насчитал, вы можете сейчас видеть сами. Не очень игру показывают братья. Я думаю, что это все из-за того, что игроки давно вместе не играли. То есть и какие-то спортивные секции, насколько я знаю. Квеста вообще сгорает видеокарта, он, похоже, новую поставил. У Димы сейчас немножко другие игроки, с кем он играет. Ну, а Лектор поигрывает в такие игры, как Лоу. И особо не уделяет время. Но тут Энза не распланится. Бойцы оси вдвоем уничтожили. Союзники победили. Распланчивал, как бы, что принесло. Но тут Энза и Робик знали, что они выиграют, закемперились, подождали и убили. Что ж, это будет Раша. Втроем будет нам. Это сейчас у тебя Дунейбл и минус 3. Это Кенейбл не было. Ой, а Анжел. Он заравняет, да? Тут Ганни убегает, заметил, ушел.
Факаши кто-то, да. Да, Дидзи Факаши немножко. Квест у нас спрашивает. Ганя остается один, делает минус. Слава Руси, то есть Йети. Тут в гараже остался, но дальнего оружия, я так понимаю, у него нет. Сейчас бы он достал и раздал. Замечает он. Тренер. Статус, пустя перестрелка идет, роняет два раза. Ну, а, это Дидзи, извините. Дидзи тут просто вылез, бойцы, когда уже понимал, что Ганя остается мало патронов. И убил его. Ну что ж, Дидзи все подтягивается, наверное, тот бинт ему помогает, он улыбнулся. Ну что ж, Робик прокладывает ДДБ. Как есть из всех раундов, он прополз британку, смотрит на 2. Пол дымок выстрелил. Да, Дидзи молодец, играет Энза. Ну что ж, Бразерс подтягивает, ну правда уже 1-8. Ростовцам всего лишь 2 раунда до победы, а Team Бразерс еще очень надо сильно постараться, чтобы хотя бы вырыть ничью. Ну я думаю, что у них в руках. Что надо сказать о командах? Ну, я бы сказал, то, что Ростов Крю это у нас друзья из одного города, наверное, из одного района, которые просто вместе играют. Никогда не друг друга ничем не обманывают. Просто друзья со школы едут, наверное, если я не ошибаюсь. Скорее всего, я прав. А Team Brothers это у нас, тоже бы я сказал, почти из одного города все, но кроме Ксена. И Лектора. Лектор это у нас как миксер идет в пятую Бразерс, потому что они сейчас ждут Злоктора из армии. Как вы все знаете, Злоктора. Союзники уничтожены. Ну что ж, Йети, Квест, Дизи. Бойцы Асси победили. Да и Ксен сейчас к ним присоединился. Ну что ж, 11-9. Уже братья сокращают свой разрыв, тот, который не нужен для победы. Я думаю, что у братьев все получится, и они хотя бы возьмут ничьи. А дальше же на 3-4 убивает Ганни. Ну что же Ганни уже какой раз тут бежит? Ну, девушка новенькая, придумай. Дизи случится, роняет, ну давай, Дизи, давай. Ох, кто-то с гаража Энзе вот наверное, зарандомил. Ну, тут опять Ростовцы остаются вдвоем, и Team Brothers знают, где они. Один где-то около трубы, другой гараж, как мы видели Энза. Да, Лати Матис на трубе. Да, Лектор ставит хедшот. Энза остается один, сейчас я его найду, сейчас посмотрим, что он сделает. Так, решил убрать школу. И песок, и тут еще огород один подходит. Ну, сейчас его распяли. Все, Энза распяли. Итог такой. 11-10. Понимаете? 3 раунда. Я думаю, сейчас просто у Стейси Team Brothers стоит просто нечто. Наверное, одни оры. Давайте. Брат за брата. Ну что ж. Хорош. Хорош. Йети убирает Матисса на пробеге Б. Ганни у нас уже на Б-трассе. Я думаю, что-то не выпускал. Сейчас. Да, подождал он Дизи. Дизи вообще не ожидал такого. Сейчас должен он от Гани последовать дым. Но тут у нас на Б только квесты есть. Мы вдвоем они держат. Армада пытается прорашить на банан. Ох, тут еще со школы ему какой презент прилетел. Так, а так у нас заварушка тут. Ну что ж. Кстати, я уже вначале говорил, что Гани как-то не очень начинает, а сейчас он вырвался с фрагера, в топ фрагера. А за Team Brothers это у нас Ксен. Ну был бы Йети, если бы не говорить. Ох! Уничтожь. Квест хороший, делает минус 2 и сравнивает счет. Победим. Молодец, Квест. Ой, Ксен, где же 5? Квест Ксен, ой. Извиняюсь. 11-11, что ж. Сейчас ничья, сейчас все будет решаться.
либо ничья, либо победа одной или другой команды. Так, у нас Йети смотрит мидл. Лектор подходит под А3. Армада еще прописываем один, вдруг там прибежит и получит Си. Тут Матис набирает. По-моему, Team Brothers за сторону Германии показывают достойную игру. Нечем за атаку. Тут Робик. Молодец, выбирает Йети. Ну, братья, что вы расслабились? Всем давай. Давай всем. Мы знаем, что ты живешь просто в Беларуси и чистокровный русский. Давай. Бойцы оси союзники победили. Отгоняем. 12-1. Ну что ж, либо сейчас будет у нас отдан ростовцам Крюрам Тимбразерский, будет 12-12, либо победа Ростова Крю в тяжелейшей схватке. Очень непростой игре. Ну, типа, не справил, как Йети просто, ну, все расстреляли. Сейчас надо уходить отсюда. Сейчас он берет ведро. Да, хорош, убирает ведро. Размен произошел. 4, 3 команды Спенсера Ростовцев, трое. Один на гараже у нас, замечает квест, не стал лезть, выпрыгнул. Отойдет, сейчас Робик чекает А2. Гаража. Гани кидает тактически, наверное, на батрак. Йети, по-моему, знает, что на гараже кто-то есть. По-моему, брали уже, да, брали. Энзи делает минус квеста где-то на... под А3. Да, он сейчас на А3 у нас. Так, что будет? Что тут будет? Посмотрим. Давай, давай, давай. Лектор убирает Гани Тринча, чтобы не было проблем тут у нас. Давай, ну, Йети как-то... О, Йети, ну, давай с пистолета хотя бы. Добей, добивай Йети. Ой, Йети, Йети. Ну, Энзо тут один, наверное, сейчас уже... Ой, Энзо. Смог попасть, смог. Ну, тут сжали Энзо, я не знаю, что... Ох, хороший минус Лектора. Сейчас что сделать к всем... Сейчас решающий раунд, либо Энзо затаскивает 3. Союзники уничтожили. Что ж, 12-12, уже какой раунд Ксен вытаскивает свою команду? Победили. Это просто капитан Дизи должен поблагодарить этого игрока. Ну что ж, Гани, я не думаю, что там это было на руптайме, я думаю, ты простишь. Что ж, 12-12. Сейчас будет у нас МР3. Ну как, меняется сторона мне, Team Brothers становится атакой, а Ростов Крю защитой. Ну ростовцы за защиту хорошие, показывали хорошие, надо рухнуть. Сейчас решится проблема. Такая дружеская, впереди идет, ага. Ну что ж, одна команда Ростов. Ну да, вот Гани пишет, никогда не играл. Либо Ростов Крю проигрывает, либо, ну, ну больше она выигрывает. И играет она КБ, а не такие капы ДМ-13. Ну что, команды рухнули. Сейчас первый, кто возьмет первые 4 очка, победит в этом, в этой мелкой схватке. Поборется за первое место на фасткапе. Уже четвертом. Напомню, что паста проходит в один вечер. Регистрация открывается за 24 часа, обычно утром. Ну и до 6. Ну, проходит не либо 24 часа, но более 20 часов у вас будет на регистрацию. А то и чуть поменьше на 24. Ну что ж. Вот, замечает мидл, да, не убирает его с мяча. Сам один убирает мяча. Расстреливают Кена со школы. Лектор у нас взял ленчик, я думаю. Зря он это сделал. Сейчас проходит он тут. Все тщательно прочекает у нас. 3-3 команды. Каждый фраг, каждый раунд на счету. Просто необходим. Нельзя играть ради фана. Только припернул, ну ладно. Прости, никого не убил. Так, смотрим.
Так. Все что-то чекают. Никто не смотрит. И друг друга. Ой. Хорош. Убирает флэк. Тут еще один армада. Армада это будет. Да, тут. Ети, аж с респа помог своим. Бойцы, молодец. Союзники квест победили. Значительный нос. Убрал затрак, да еще я два. Ну и Ети тоже молодец, прикрыл самого респа. Считайте Б. Это не, ну, нелегко попасть в такой пиксель. Ну, хоть и снайперка, но когда переживаешь, это сложно. Так, смотрим. Гани у нас рашит под ведро. Сейчас он может встретиться с Ети, который в кармане у нас отстреливает. Потому что с МП-44 ему лучше не лежать. Лучше на перезарядке. Прыгает, промахивается, Гани убивает он квеста. Ети ждет, но Гани не полезет, я думаю. Да, Гани будет умнее и отойдет через мидл. Он уже на мидле, уже почти на огороде. Но он подходит под гараж. Так, что у нас тут будет? Какая заварушка очередная? Робик у нас за Б-плантом. Гани тут... Гани, да, спину Дизи. Ох. Еще одна выбирает. Опять Ети на британке отстреливает. Гани тут дым на бум стреляет. Любой фраг нужен. А кто у нас остается? А, у нас остается один Гани против двоих. Так, сейчас Чен пытается убежать, берет М1, решает отчет. 2-0. Остается всего лишь 2 раунда Team Brothers до победы, а Russell Crew все 4 надо взять. Все 4, которые остались. Сейчас напомню, что играется еще один раунд. Дальше идет фаст на пристарт, и ну, кто первый наберет 4. Квест постреливает мидл, армада снимает нас в британку. Матис у нас, смотри, пробег Б и британка. Тут Ксен ставит какой-то лакерный хэдшот совсем. Гани опять, молодец Гани, уже на ведре. Вот посмотрите, он играет за Германию, а уже на... Спустя 20 секунд он уже на ведре. Скинули ему Нейда. Да, он умирает. Нейда такая плохая попалась ему. Все время Ети приходится какие-то сложности с Гани. Гани просто с разных сторон к нему лезет. Так, смотрим, что у нас. 4 в 3 команды. Опять братцы. Лектор пытается убивает армаду. Ну, перезаряди все оружие, а то тебе не хватит еще в этот раз. Так, Энзо у нас вообще на Б. А где же у нас? Коробик у нас на огороде, в маленький диксик. Ох! Вот это был промах. Ну, зато с рандома попал. Отвесил ему. Бойцы, ну и Ети ему в ответку. Ответка победи. За ответку. 3-0. А ее нам остается Team Brothers взять за другую сторону. Сейчас будет фастмон пристарт. Сейчас Дизи его сделает. Я пока свою игру. Посмотрим, сколько нас смотрит человек. 14. Нелегкое сражение, я бы сказал. Команда играет, но сейчас был стартом пристарт. Раунд не считается. Взяли бы тайм-аут, но еще проблем было, никто никого не убивал. Лектор это здесь. Не надо никого обижать. Уничтожены. Бойцы оси победили. Так, посмотрим пристарт. Либо братья берут один раунд. Ну, сложно будет. Все эти раунды подряд взять. Рассовый крю. Ну что, как братья сделали, сейчас помню с какого счета, что там 11-7 что ли был счет, и они вырвали ничью, просто вырвали Team Brothers. Это просто были хорошие раунды, все собрались, ну, Ростов-Крю распад был, правда. Ну что ж, один раунд до победы Team Brothers. Это очень сложный матч для обоих команд. Я представляю, что сейчас перетерпели эти команды. Когда это была ничья, Дизи с ничем проходит пешку, минус первый, минус одного убирает. Ну этот Матис его подождал, не стал лезть, все правильно. Дальше у нас армада. Коут с рандом, если мы прицелим армадой, но... Ну каждый раунд нужен, не надо тут бегать, прыгать, рандомить. Надо просто попасть и поставить хэдшот. Тут
Есть, молодец. Убирает двоих. Уже двоих, один на пробеге, другой это. И замечать, по-моему. А, это Ксен был. Так, дальше смотрит. Остался один Робик. Где же у нас Робик? Робик у нас на трубе. Сейчас Ксен его не видит. А ему никак не заметить. Робик, потому что уже проходит на Б. Сейчас он может убрать Йети. Ганни тут обвиняет в чем-то нечистом Йети, но я уверен, что я следил за Йети. Все, Тим Бразерс побеждает. Бойцы оси. Ну что ж, была реально сложная игра. Передаю всем привет, и кто слушал, спасибо, что вы послушали меня эти минут 40, наверное, я транслировал. Спасибо большое. Еще увидимся. До скорых встреч.